В зале значит, мужчину по беспределу, по беспределу держат э, в СИЗО, якобы, что он ушел в СЗЧ. Э, мы находимся сейчас с его женой. Добрый день. Добрый день. Представьтесь, Добрый день. пожалуйста. Косолапова Лилия Анатольевна. Там можно с ним полностью. А расскажите вкратце, что у вас случилось? Э, с дому забрали человека. Вот. И в этот же день осудили, посадили в СИЗО. А на основании чего? Ну, потому что он СИЗО-чешник. Ну, а кто такой решил? Ну, не знаю, кто такой решил. А вы начало расскажите, а что конец рассказали? Э -э в общем, он больной человек, у него давление высокое. Э -э привезли в, в, в областную больницу, положили, у него подозрение было на инсульт. <гум> Вот, ребята привезли э, с Орехова, uh -huh. вот, положили, сутки прокапали, пролечили, выписали. Uh -huh. Он позвонил, меня выписали, uh -huh. забирайте. Они сказали... Кто они? Ну, ребята, кто там, я не знаю. Начальство их? Да? да, начальство. Uh -huh. Uh -huh. Фамилии не знаю. Uh -huh. Ты нам в тягость, э, приезжай. Сам добирайся как хочешь. Угу. Вот. И на это он вызвал такси, приехал домой и сидел дома вот, почти полтора года. Угу. Вот. вот такая история. Ну да, и, тем более расскажи, что он вообще снят с учета, согласно одной закона Ну понятно. Ему вот 57 лет будет вот, через месяц. Подождите, он, так он снят с учета? Он давно снят с учета. Так он дело уже в, в том, возрасте. что кто снят с учета, не имеет права заново поставить на учет. Ну, вы поставили заново. Нет, это, это нарушение mm -hmm. всех прав и всех конвенций. Понимаете, не имеют. Часть 5, статья 37. Закон про висковый облик, снятия. Э, Я вот постановку. На как это его обратно поставили? То есть мало того, что, так его мало по... того, что поставили, его еще после учебки отправили в ОДШБ в Орехово. Это угу. полтора года назад, когда вот самые такие вот э, операции были самые большие. То есть виды. он снят, плюс он болен, и теперь да. он СЗЧшник. Ну да, они сразу, же, что вы нам прислали такого э, больного, старого, у него позывной дед. Ты нам здесь не нужен. А скажите, пожалуйста, а известная информация о том, что с вас вымогали деньги в Днепровском районе? В Днепровском. Но они мне прислали повестку а вымогание 61 тысяча. Такие по решению суда? Например. Сейчас, подождите, а за что ну, да. вымогали с вас деньги? А, ну, чтобы его выпустить на два месяца, пока идет следствие. Подождите, это через суд или... или... Суд, суд. Ну, это... через суд, да. А, это через суд. Да, это да. под залог. Ну, Под залог, а да. Подал? А подал? подождите, нет, суд вы, вынес решение, ухвалу С... или как? Да, по... Сейчас, подождите. Но прокуратура то поставила требования ну, требование, что если заплатишь, значит будешь находиться на свободе. Официально? Официально, да. Официйно. Ну, официально. Ну, так есть... это вымогатель. Судится. Нет, подождите, есть ухвала, есть ухвала в суду? Ну так, да. Правильно? Я до этого тебе следователь предлагал 60 тысяч и гуляй. Ну, они мне сразу позвонили или ну, а потом прислали бумажку. Вот у меня То, То бумажку есть они вас сначала устно попросили, да? А потом ну, да, э, да. вы им отказали или как? Ну да. Я отказала и сказала, у меня таких денег. Они нет. хотели в карман, не через суд. Правильно не, я понимаю? Нет, наверное, через суд, потому что бумажка потом пришла. А, считала. потом. То есть сначала не попросили, да, а сначала, потом пришла. Да, бумажка да. это пришли. Сначала суда. да. Я Дон встретилась с Богданом. с Богданом. Он мне дал Богдан, это кто? Холод Богдана, это свечий. Угу. Mm. Слитчик, который ведет дело вашего мужа? Который, да. Который... То есть они, получается, нет. Сначала, получается, они у вас попросили денег, как вы говорите, да, в устной форме, oh, да. а вы им отказали. Yeah. А потом они решили бумажку прислать. Mm -hmm. То есть я предполагаю, я не утверждаю, я предполагаю, что они хотели деньги положить себе в карман. Mm. Ну, получается так. Ну, а как? Ну, и адвокат там предлагал тоже такие заплатить. И адвокат мне тоже говорит, надо заплатить. Это заплати. Призначення его його фамілія он тоже предлагав шість тисяч да. і буш на соборні. Ну да, щоб на два місяці ну, вимагає. Що... Это... Мы... Називається до судова мана на момент до судового розслідування. Да, Бул а були саме підстави вимагати, а підстав не було. Кримінального провадження ми там э, познакомились, вообще взагалі нема підстав угу. для вимагання. И его и застреливание под вартою. Угу. Да. Не было подставок вообще. Угу. А скажите, пожалуйста, как у него со здоровьем? Плохо. Угу. А скажите, его пожалуйста. несколько раз привозили в больницу. Там по месту, по селам. Вот. а потом последний раз он в Юровку попал. Сейчас, я извиняюсь. Угу. Дима пошел в жопу. Прямо никуда не сворачивая. Ты понял такую фигню писать? Закройте свои рты. Всё. Я извиняюсь, просто там отвечаю на комментарии. Вот там есть бот ходячий. У него получается... Смотрите, а вы звертались еще к уповноваженному, чтобы сюда... Так, это было. Его закрыли Это благодаря что она вышла на меня. А так вообще... Не так бы сидели и не знали, что делать. А что, вы нанимали адвоката? Адвокат был государственный. Угу. Я с ним сколько связывалась, ноль. Он со мной... Не, не, не связывается. Я уже договорилась о встрече. Ноль. Угу. Он ничего не делает. Совершенно. И нарушили твои права. Да. Он, то, не что, апель... не был... Ни на апелляцию не подал. Ничего не сделал. На апелляцию Я... вы имеете в виду, когда в СИЗО ну, вашего мужа пяти... запровадили? Да. Там в течение да? пяти дней надо было подать на апелляцию. Он это не сделал. Я наняла другого. Угу. От этого мы отказались. Ой, Господи, какой беспредел. Это просто беспредел. И все. Да, а попал. пускают вас? Вы просили на свидание? На свидание. Вот mm -hmm. это ж когда я только пришла первый раз mm -hmm. к Богдану. Холод. Он мне дал на свидание mm -hmm. бумажку. Вот, и я с ним встретилась. Mm -hmm. Что ваш муж рассказывает? За, за стеклом мы толком и не поговорили. Вот такое, по мелочи. Mm -hmm. А, скажите, пожалуйста, вы подавали какие-то документы в СИЗО о том, что он нуждается в лекарствах каких-то? Ну, ему там каждый день дают меряют давление, и каждый угу. день дают таблетки. Угу. А вы писали на имя прокурора, чтобы, допустим, не за деньги, да, чтобы человек был дома, по состоянию здоровья? То есть за деньги он может быть дома, а по состоянию без денег по состоянию здоровья он не может быть? Они просили дать пояснение. И тут же в этот день... Он Они закрыл. это кто? Ну, следователь, холод. Он попросил прийти дать поясное. А в результате получилось, что они в порошении суда сразу его определили. Хотя следственных действий и, как говорится, определение, чьи есть подставы, было за три мотива, uh абсолютно нет. Ну, с том еще будем разбираться, на каком основании. 20 числа у нас апелляция, там мы будем ставить вопрос. 20 марта, да, получается? Да. Угу. А во сколько? Сколько 13 13.40. 20 марта в 13.40 апелляция там Сейчас. решится питание. Ребят, кто из Запорожья, кто может подъехать, поддержать семью, потому что увидите, какой беспредел происходит, и прийти даже на апелляцию 20 марта на 13.40. Все мы видим, что происходит происходит беспредел. Беспредел беспределом погоняет. Прокурор сегодня не пришел в садовое заседание. Ну, что я могу сказать? Будем не, битковать. не буду выражаться цезур, нецезурной не бранью. Может, съездим еще к обнаваженному по правам человека, долучат его? Да суды только решают. Нам ничем не поможет. Только суды решают. Нет, ну почему? Я с вами не согласна, Валерий Петрович. У нас же все все гаджеты. Спасибо Михаилу из города Запорожья, Нет, в который... Нет, надо решать вопросы и в судах. Но помимо того... Нет, я имею я... не... в виду долучить его. Причем здесь это долучить? Потому что человек в странах э, здоровья находится в СИЗО. Значит, там у нас какого? 31-го будет... Э... 31-го уже первый. Слуха Первое слухание будет у Шевченковского да. судьи. А, вот. а про чем здесь Шевченковский А, а, Шевченковский... а это же, ему уже э, предъявы будут. Мы сами из Шевченковского района, с ДД. Вот, приехали угу. домой, забрали. А как э, а Аржиникидовский? А я не знаю, при тут район. Кто? Про а тут Ленинский район? Для открытия уголовного дела на следака. Ага, все. А Я же думаю, я не, не, не понял. Думаю, не нет, поняла. Потому, что... За последние не поняла, Валерий нет, Петрович. Нет, потому что решает и прокуратура область, она решает последность, последность, Значит, они должны внести в РДР и определить последствия. Но я вам скажу, что так. И все дело попадет в ДБР, это значит рано сильно в никуда. Потому что ДБР у нас по факту не а, утворено законном. Потому что я с этим ДБР воюю, можно сказать, и с 18-го года. Нет у них полномочий абсолютно. Туда перебрасывают, чтобы это дело все как раз, спустить на тормоза. Угу. А, вот, такие, вот такая ситуация. Я понял. Так, время у нас 9.43. А, судовое заседание. Скажите, пожалуйста, судовое заседание будет? Да, конечно. А Скажите, пожалуйста, а как к мужу? Вот вы с ним разговаривали, как от к нему относятся? Ну, нормально. Вроде бы ничего не жаловался. Не бьют, не... Не, не бьют ничего там... не унижают, да? Нет. Это хорошо. Кверти пишет, чей Крым? Открой Конституцию и почитай. Достали уже. Конституцию Украины открывай и почитай. Так, а я к вам не могу из дома забрать говорит мы тебя туда и назад проведем, а -а -а. дашь показания, так как ты А создачный. кто именно с дома забрал? Ну я не, наверное, школа, от Богдан, потому что он вел это дело. И То есть вы дело... не знаете, вас я... не было? Меня не было вообще даже в стране. Я в Болгарию ездила. А, -а, -а, -а. Вот. вы вообще я в Болгарии была. Ему кто-то дал телефон, чтобы он мне позвонил. Говорит, давай быстренько домой, потому что меня забрали, ахудили в этот же день и посадились в тюрьму. Вот уважение к таким женщинам. Спасибо вам огромное, что вы не бросили своего мужа. И прежде всего вы не бросили Нет. человека. Ну, а потом своего мужа. Ну, конечно, в первую очередь своего мужа, да? Ну, мужа? человека в первую очередь. Он вышел, вот этот дом открытый остался. Говорит, у меня денег нету назад. Они... Там мы тебя говорит, туда и назад отвезем. И дом угу. остался. Вопрос о фиксации. Вы знаете, что фиксация не должна быть демидома. Да. Вы чуете, да? Сгидно 34-й статье Конституции и об 22 55-й статье Конституции я веду видеопротокол. 50-й будет на месте, и мы распространяем особое заседание. Угу, дякую, я постою. Прошу фиксацию, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим. Арженекинзовським районним судово міста Запоріжжя слухається скарга Косалапова Лілії Лилії Анатолійовни бездіяльність прокурора на нанесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру міського розслідувань. Прошу секретаря судового засідання повідомити інформацію про явку учасників фіксування судового розгляду. До зала судового засідання з'явилися скаржник Косолапова. Інші учасники в судовому засіданні відсутні. Фіксування ведеться на технічному засобі, встановленому програмним забезпеченням АКОР. Судовий розгляд здійснюють саджників за сквоємського міста Запоріжжя, головою чи слідчий суддя Макарова, секретарського засідання Суд Судство особи повноваження тих, хто прибув. Прошу вас звати ваше прізвище і як погаду. Косолапова, Я Косолапова Лілія Анатолієвна. Будь ласка, вашу дату народження, ви не зазначили її в скарзі. І місце проживання, будь ласка. 30 января 1973 рік. Місто Запоріжжя, провулок Хуторської 6. Це проживання. У скарзі зазначення інша адреса. Ну, по прописці я там написала. По прописці, проводку вулиця... зареєстровані, так? Да? Вулиця Павла Серамятнікова, 98. Це місце проживання? Це місце, місце прописки. Це... А прописки, прописки в Україні не існує. Є реєстрація і фактично місце проживання. Там і там. Ну, бачите, я встановлю вашу особу, ви називаєте різні адреси. Так давайте ми все-таки... Ну пишіть там, буде... де я вказала, по -по -по місту Ні, Я прописну. нічого не пишу поки що. Uh -huh. Я читаю те, що ви написали. Вулиця Павла Серемятнікова, 98. Це місто Запоріжжя. Місце тому, що у вас да. так не зазначено, асевленько. Сереметника дев'яносто 98. 98. Угу. особу Косолапову Лилию Анатольевну, если она установила жена паспорта громадильной Украины, я повертаю вам паспорт, який к необхідний для установления вашей особы. Э, наступное питание. Склад суду я назвал главу числичьей судья Макарова, Сапитар Федоров. Через ли вам права выросли в сегодняшнем заседании? не понятно, почему в другой раз не приходит прокурор, На, який другий раз? Це перше судове засідання. Ну це вже і ми другий раз перевіряли. Ви бачите, відомо, що про це. Ви Споритим надійшли, було, свою покуда? скаргу 13 березня. От. Я її призначив до розгляду, визначений законом срок, який припав на неділю. Але неділю суд не працює, тому призначив на понеділок. Це перше судове засідання. І поки що за прокурора ми ну, будемо окремо з'ясовувати. Я з'ясовую mm. у вас. Чи зрозуміли вам права обов'язки сьогоднішньому Зрозуміли. Mm. Чи дивляєте ви складу суду, судді секторів? Mm. За умов дотримання Конституції за умов, України? Не потрібно, тому що суд завжди і дотримується Конституції. Будь ласка, дайте мені чітку відповідь. Чи, чи є у вас відводи складу суду судді, судді Ну... Mm. За отсутствие прокурора. За прокурора это будет наступне запитання. Заказ відводи склада суд. Суд не может распечатать другие актуальные вопросы, пока не объясняет склад суду. Чи доверяете вы суду и секретарю? Так. Теперь за прокурора. Ваша скарга надошла 13 числа. Судья открыл провадження в этот же день. И направил Виклик прокурора. Наскільки ваша скарга надійшла о 12.54, то направлено вже в кінці дня. Однак прокурор в сьогоднішнє засідання не прибув. Причина неприбуття прокурора в суду не відома. У суду навіть відсутнє підтвердження, що він отримав цей виклик. Тому тепер суд з'ясовує вашу думку стосовно можливості проведення під цього засідання за відсутності прокурора. Чи вважаєте ви, що його необхідно ну, додатково викликати чи не? Треба обов'язково, так? Да? Так. Ну, я з вами погоджуюсь, тому що, якби суд мав відомості, що прокурор отримав, то ми могли б слухати, закон дозволяє за відсутності. Однак, відскільки... Це пов'язано з вихідними днями, то цілком можливо, що вони не отримували. В такому випадку я задовольняю ваше клопотання, вважаю, що необхідно повторно викликати прокурора і зараз узгоджую дату наступного засідання. Давайте ми його узгодимо таким чином, щоб, щоб у нас дуже точно був повідомлений прокурор і ми могли вирішити Дивіться, як ви вважаєте, чи достатньо буде, ну, наприклад, 24 березня, ну, наприклад, о 14-й годині. Вас така дата ваштує, не зустрітися за, як би сказати, цього, якщо прокурор не отримав, ми відправимо судову побістку в mm пошту, -hmm. потрібно мінімум три дні, щоб вона дійшла, А там знову випадають вихідні. 24 буде нормально. 14 година у вас влаштує? Добре, да. Добре. Тоді ми дату наступного судового засідання 14.00, 24.03, 14.00.24.03.25 року. Зв'язку з необхідністю виклика прокурора, на сьогодні судове засідання оголошується закритим перелом До побачення. три Да, да да, да, да. Значит, тут, благодаря тому, что мы там зарядили, приборные свет и 306 все статьи, я туда приложил в заявление, вот и тримался. Вы мог 306 частей третьего. Я помню. Так, ребят. Это у нас сейчас вопрос о правосудебных снижениях возник, потому что отсутствует прокурор. Ну, там, естественно. Да, нас ну, на следующем заседании, мы этот вопрос поднимем. Я понял. Так, ну, ребят, все вы прекрасно слышали. 24 на 14.00 будет наступительное слухание. Значит, человек беспредставно находится у лавах СИЗО и незаконно незаконно ну я считаю что он похищен незаконно утримывается. ну как говорят да у нас открытие э, кордоны да у нас говорят открытие ну, а кому-то они на бумажке не открытие а физично тебя а та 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 вот так. Да. Да. вот так вот Нет. поэтому Нет. надо держаться да, деда, да. которому 57 лет, который опасный. Представляете, насколько опасный преступник. Вот именно опасно, что его надо держать в СИЗО, он понимаете? Он болеет, понимаете? Тем болеет. более человек э, физически э, болен, но он представляет загрозу, понимаете? Он, су... ловили, суспильство. Вот, вот так вот. Ребят, спасибо, что были с нами. Мы держимся. Так. Да. Хочу, уже. А, не пер... вы главное верьте, не переживайте, больше а, уверенности, я понимаю. Она поначалу тяжело, поверьте, а потом не будет переживаю. как по маслу. Первый раз вот это вот я ни, никогда не думала, что так вот придется мне в суд ходить Ну представьте, мы сколько лет ходим, поэтому она поначалу тяжело, а потом привыкнете, потом будете как как да. по маслу. Так. До свидания. нормальный, адекватный Ребят, это была разминка. Так, ребят, что хочу сказать? По вчерашнему дню вчера думала домой, ели докрутила педали вчера столько накрутила состояние просто супер занимайтесь спортом у кого есть велики садитесь на велики и вперед правда тягать его с первого этажа на пятый и потом с пятого на первый в принципе как-то так поэтому э Буду продолжать, но на улице, видите, сегодня похолодало. <с> я утром не пошла. Но тянет, я вам хочу сказать, очень руку. Надо все-таки эластичным бинтом. Эластичный, сейчас, эластичным бинтом надо э, руку все-таки э, перемотать. Все. С вами была Анжела Рустемовна, внучка Джаваира Махмедовича Михаила Ибрагимовны. Разомысыла. А с кем это разум? Думайте сами.